أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракату. Дорогие братья, вопрос джихада – это, наверное, самая актуальная такая тема в наше время, поскольку слово джихад искажают. Мы, иншаллах рахман, расскажем, что такое джихад с точки зрения шариата и какой джихад нужно вести в наше время. В первую очередь для этого правильно будет рассказать о определении джихада. Джихад – это отдавание мощи для создания исламского общества ради возвещения имени ислама, имени Всевышнего Аллаха. То есть, когда мы говорим джихад, это означает, когда человек отдает свою мощь, тело, силу, средства, деньги, да'ват, все туда в джихад входит. И это неправильно, когда люди ограничивают это слово в войне. Поэтому в шариатских книгах, когда речь идет именно о войне, о джихаде, военном джихаде, там пишется в начале китабу Сiyar. В основном так производится. Джихад делится на 5 видов. В первую очередь джихад бит-та'лим, обучением. Джихад – это когда человек обучает исламу, религии, в медресе, в школах преподает. Второй джихад бибадлиль маль, имуществом, когда человек, отдавая свое имущество, старается распространять ислам. Потом оборонительный джихад, наступательный джихад. И 5 – это общая мобилизация, когда на исламский умма нападает общий враг. По этому поводу Мухаммад Саад Рамадан аль-Бути говорит в своей книге «Фикху сира», что во время пророка, саллаллаху алейхи вассалям, джихад делился, говорит, на 4 этапа. В первую очередь пророк, саллаллаху алейхи вассалям, тайно призвал людей к исламу, и это продолжалось 3 года. Потом пророк, саллаллаху алейхи вассалям, начал явно призывать языком, и это продолжалось до совершения хиджра. И после хиджри пророк, саллаллаху алейхи вассалям, призывал явно к исламу и отвечал тем людям, которые мешают распространению ислама, или же насильникам, тиранам физически. Это продолжалось до Сульхуль-Худайбия, до Худайбийского перемирия. А потом уже пророк, саллаллаху алейхи вассалям, распространял джихад, значит, объявляя войну тем, кто мешает распространению ислама. Фикху сира, 105 страница. Поэтому давайте мы вопрос джихада разберем, как, с какой стороны, дорогие братья, нам относиться к этому джихаду в наше время. Минхадж, который не знает книгу, наверное, среди нас нету. Имам Науви, рахимахуллах, в этой книге говорит, что джихад во время пророка, саллаллаху алейхи вассалям, был фарзу кифаятом. Некоторые алимы говорят фарду айном, а после пророка, саллаллаху алейхи вассалям, у кафиров, говорит, есть 2 состояния. В первую очередь, когда кафиры находятся в своих городах, в своих землях. Второй, это когда они находятся в наших городах. И Минхаджут Алибин, 438 страница. Мугниль Мухтадж, есть такая книга, там пишется, что когда речь идет о том, что джихад делать обязан, «Вавуджубуль джихад, вуджубуль васаиль лаль макасид». То есть, когда мы говорим, что джихад обязательно, это говорит обязательно цель достижения джихада. Сам джихад целью не является. «Идиль максуду бил киталь иннама хуаль хидая». Когда речь идет о войне, этим войной имеется в виду, говорит, наставление на путь истины. «Вама сиваха мина шахада», свидетельствование и так далее. «Ва амма катлуль куфар фалясу би максуд». Убийство неверных джихадом не является целью. «Хатта лау амкан аль хидаята би икамати далиль». Если мы сможем направить неверных на правильный путь тем, что мы можем приводить им доводы, бигайри джихадин, без войны, кана ауля миналь джихад, это будет лучше, чем война. Вот так пишется в книге Мугниль Мухтадж, 262 страница. Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, тоже говорил: «Я айюханнас, ла татаманнау лиқа аль-аду». Эй, люди, говорит, не мечтайте, не желайте встречи с врагом, говорит. «Вас'алуллаха аль-афията», просите Аллаха благополучия. «Фаида лакейтумухум фасбиру». Вот когда уж встретитесь, вот тогда и сабру тоже делайте. Это хадис передает Бухари. Сейчас, дорогие братья, мы с вами находимся в той времени, который после пророка, саллаллаху алейхи вассалям, находится. И Мухаммад Саад Рамадан аль-Бути про нас, про наше понимание говорит,
что в памяти многих людей, говорит, сидит такое понимание, что джихад, говорит, войной, это основа, говорит, из ахкамов ислама. И поэтому, говорит, джихад только был после пророка, саллаллаху алейхи вассалям, и это неправильное понимание. Потому что те аяты, которые говорится о джихаде, некоторые аяты, значит, они были мекканскими тоже. Например, бисмиллахир рахманир рахим, фала тути'ил кафирина ваджахидхум бихи джихадан кабира. Фуркан 52 аят. После этого другой аят, бисмиллахир рахманир рахим, ثم إن ربك للذين هاجروا من بعد ما فتنوا ثم جاهدوا وصبروا إن ربك من بعدها لغفور رحيم. Сура Ан-Нахль, 110 аят. Эти аяты были ниспосланы в Мекке, и там тоже Аллаху Та'ала пророку, саллаллаху алейхи вассалам, говорит, делайте джихад. Что в Мекке пророк, саллаллаху алейхи вассалам, воевал, что ли? Не воевал. Пророк, саллаллаху алейхи вассалам, в Мекке призывал людей к исламу правильными увещеваниями, проповедями, значит, делая ва'за, и это был джихад, про которого Аллаху Та'ала в Коране сказал, «Ваджахидхум бихи джихадан кабира», садак Аллаху аль-Азим. И после этого причина тому, что вот люди, в памяти людей, говорит, именно вот эта война засела, говорит, то, что эти люди увлеклись, например, причиной от цели. Например, если человек, допустим говоря, готовит машину для поездки в хадж, заливает, чинит машину, например, он забыл про хадж и продолжает чинить, ремонтировать машину и так далее, и так далее. На это похоже то, что люди делают в наше время тоже. Поскольку в хадисах пророка, саллаллаху алейхи вассалям, немало есть такие моменты, где говорится о джихаде, например, о важном, самом важном джихаде. Например, хадис «Афдалуль джихад калимату хаккан инда султанин джаир». Самый достойный джихад, говорит, это истинное слово перед правителем насильника, который передал Абу Дауд и Тирмизи и Ибн Маджа. «Афдалуль джихад антуджахида нафсака ва хавака фи дати Аллахи Та'ала». Самый достойный джихад – это когда человек борется со своим нафсом, со своими страстями ради Всевышнего Аллаха. Это тоже хадис пророка, саллаллаху алейхи вассалям, который передал Дайлями. Поэтому вот это все приводится в книге «Аль-Джихад фил Ислам, кайфа нафхамуху ва кайфа нумарисуху», 21 и 19 страница, автором которого является Мухаммад Саад Рамадан аль-Буди. Вот сейчас, например, мы сказали, после пророка, саллаллаху алейхи вассалям, джихад делится на две части. Часть, когда, например, неверный находится у себя в своих городах. Как же можно исполнить эту обязанность? Говорится одним из двух вещей получается исполнение этого. В первую очередь, это, значит, имма биташхини thugur, ма ахкамиль хусун валь ханадик. Человек обороняется, защищается, строит крепости и так далее, значит, или же имам ведет наступательный бой. Значит, второй момент, когда противник к нам заходит. فمن وقف عليه كافر أو كفار وعلم أنه يقتل إن أخذ فعليه أن يدفع عن نفسه. Это Тухфатуль Мухтадж, книга, которую написал Ибн Хаджар, 4 том, 193, 186 страницы. Там приводится, когда, говорит, человек, например, неверный, находится над нами, то есть уже на человека напали, и человек знает, что если он будет воевать, он убьет, если войну прекратит, его не убьет. Этот человек не обязан воевать, и этому человеку разрешается останавливать войну, так пишет Ибн Хаджар. Многие люди в наше время, которые убийством занимаются буквально, они говорят, что они продолжают дело имама Шамиля, рахимахуллах. И даже в некоторых сайтах, как здесь были сказаны, имама Шамиля фотография тоже находится там с краю, как бы, чтобы люди подумали, что это продолжение дел имама Шамиля. На самом деле, это ли мы из этого понимаем? Поскольку условия обязанности джихада являются следующими. В первую очередь, человек должен быть мусульманином, совершеннолетним, мужчиной должен быть. Возможность должен у человека и довольство родителей, то есть с позволения родителей этот человек должен идти на джихад. Канзур Рагибин, это Махалли, 398 страница. Значит, в книге Анвар тоже приводятся такие же примеры. А в книге Раудатут Алибин, автором которого является имам Навави, этот человек говорит: значит, если мы говорим, что джихад обязан каждый год, то это нельзя оставлять без причины.
Что же может являться причиной несовершения военного джихада? Когда среди мусульман слабость, а в враге говорит множество, количество. Если мусульмане начинают войну, могут искоренить мусульман. Или же причина, допустим, еда, или же, например, для животных необходимые, значит, трава и так далее нету. Человек, например, ее останавливает до избавления от этих причин. Значит, или же есть надежда на то, что люди говорят, из-за того, что прекратили войну, есть надежда на то, что эти люди, говорят, потихоньку будут приходить ислам. Имам Шафи'и, рахимахуллах, тоже это говорит, Равдатут Талибин, 411 страница. В этой же книге говорится, ман ахаду абавайхи хайюн яхруму алейхи джихад илля би'иднихи. Человек, хоть один из родителей живой, у этого человека без разрешения родителей джихад харам. Это тогда, когда джихад разрешается, тоже им харам, если один из родителей нельзя. Вот эти доводы, когда мы привели, конечно же, желательно будет узнать состояние Дагестана по отношению к джихаду, в каком же положении мы с вами находимся. Значит, каждый из нас, сколько здесь историй про имама Шамиля, рахмаллах, рассказали, и последние дни имама Шамиля в Гунибе тоже, конечно, каждому из нас ясно. И никто, ни живой и не живой, не может говорить, что имам, рахималлах, оставил тот джихад, который был обязан. Поскольку, значит, для того, чтобы, когда человек в войне находится, у этого человека, говорят, два состояния бывает. В первую очередь, когда равные, например, количество врагов. Второе состояние, значит, в книге Равдатут Талибин, 448 страница говорится, «Ида зада ададул куфар аля мислей муслимин», когда кафири больше, чем чем двухкратное количество мусульман. Если мусульманин 100, кафиров 200. Если мусульман 200, кафиров 400 примерно. А давайте спросим, какое количество было там в Гунибе? 200 человек было около имама Шамиля, рахимахуллах. Не десятки, а сотни раз превышало количество, значит, противников. И в книге Тухфатуль Мухтадж Ибн Хаджар пишет, значит, «Ва-иннама юра аль-ададу инда тaqarrub ал-awsaf». Именно вот это количество рассматривается тогда, когда качество этих воинов похожи друг на друга. В наше время ни количеством, ни кулаками воюют. Это гладиаторское время давно прошло. В наше время люди дома сидят, пьют кофе и кнопками воюют. Это каждому из нас ясно. И здесь поэтому указывается, дело не в количествах, говорит, дело в качествах воинов и форме войны. ومن ثم لا يختص الخلاف بزيادة الواحد ونقصه ولا براكب وماشٍ. Поэтому не нужно, значит, смотреть на количество или на то, что у нас кони, а они пешие. На это не нужно смотреть. بل الضابط كما قاله الزركشي كالبلقيني أن يكون في المسلمين من القوة ما يغلب على الظن أنهم يقاومون. То есть здесь нужно посмотреть на мощь мусульман, через которого мусульмане могут предположить, что они выиграют эту войну. وَإِذَا جَازَ الْإِنْصِرَافِ. Все-таки получилось количество больше, значит и силы меньше, и шариат разрешает этому человеку остановить войну и уходить с войны. فَإِنْ غَلَبَ الْهَلَاكِ بِلَا نِكَايَ وَجَبَ. Если говорит, значит, если человек, например, думает, что гибель неизбежна, тогда, говорит, обязан этот человек прекратить войну. Обязан, говорит. То есть, когда мы никакой вред врагу тоже не приносим, и просто-напросто человек погибает, вот эта гибель, бессмысленная гибель, говорит, это не разрешается, и человек обязан, говорит, значит, остановить войну. Так пишется. В книге Равдатут Талибин, имам Науви, автором которого является, пишется также, «Инкана фи сабати аль-халакул махз мин гари никаятин ваджаб аль-фирар». Это 449 страница. Значит, в том месте, там в Гунибе, когда мусульмане в таком количестве воевали, там по шариату обязаны были мусульмане прекратить войну. И вы знаете, что имам Шамиль, рахимахуллах, даже тогда, говорит, это не прекратил, пока не сел перед каждым из этих людей и сказал, давайте выйдем, давайте будем воевать. Даже оба его сыновья, они тоже отказались и сказали, чтобы лучше по Дишаху пойти.
После этого имам Шамиль рахимахуллах сказал: если я один тоже, что я сделаю, так тоже, говорит, сказал. Даже тогда, когда они шли навстречу, у них был, говорит, такое слово, они друг другу дали, Барикату Суюф, автором которого является Мухаммад Аль-Караки, пишет, что, говорит, если кто-то попытается, говорит, у них отобрать оружие, сабли, и то они это не дают, до смерти они будут там тоже стоять, а такой договоренность между ними тоже была. И после этого, вы знаете, за всю историю имама Шамиля рахимахуллах, у него оружие никто тоже не отобрал, это тоже вы знаете. Поэтому прекращение войны имамом Шамилем рахимахуллах был с точки зрения шариата обязанностью, и имам Шамиль свою обязанность выполнил. И после этого, когда Джамалдин Гумуки, Кудиса Сируху, услышал, как император, царь встретил имама Шамиля, с какими почетами, уважением к ним отнесся, он пишет, Джамалдин Гумуки, Кудиса Сируху, ему пишет письмо: «Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату». После того, говорит, как мы услышали, говорит, твое состояние, то есть состояние имама Шамиля, я восхваляю Всевышнего Аллаху Та'ала за это много. И вы тоже, говорит, восхваляйте Всевышнего Аллаху Та'ала за то, что Аллаху Та'ала вам такие ни'маты дал. «Вад'у лил бадишах бил хайр, факад самина идама рахмихи ва ихсанихи илайкум». Делай дуа, говорит, падишаху тоже, мы услышали его милость и его добро по отношению к тебе, говорит. Вместе с тем, ма'акавникум миналь мусиина илайхи, вместе с тем, говорит, как мы плохо с ними обращались тоже. Кайфа амал ма'акум бил ин'ам, фа ида хада миналь мусиина илайхи, кафа якуну сун'уху лил мухсинин. Если этот падишах, говорит, даже так относится, говорит, к врагам своим, противникам, который плохо к ним относился, как же будет он относиться к тем людям, которые к нему хорошо относятся, говорит. «Валя шакка инна да'бал кирам лакарим ва ихсанухум ла'амим, фаяджибу алейкум ва алейна ашукру аля ни'матихи ва ду'ау лаху бил хайри кулла вакт». Джамалдин Гумуки пишет, мы обязаны, говорит, и тоже делать дуа, хороший дуа падишаху, говорит, что каждое время, говорит, значит, его вот это возвысилось. «Лианнаман лам юшкири халка лам яшкурил халик». Поскольку человек, который созданию, человеку, говорит, не благодарит, он и Аллаху не благодарит. Эта книга, вот это письмо Джамалдин Гумуки пишется в книге Барикату Суюф, 208 страница. То, что имам Шамиль рахимахуллах в это время, дорогие братья, остановил, значит, с теми условиями, с точки зрения шариата был обязательным, что добавилось в наше время к тому, чтобы мы ее начинали. Те люди, которые в наше время вот это все начали, 70 лет у нас был режим коммунистический. Даже вы, наверное, каждый знаете, как в глотку школьникам воду наливали, заставляли запускать. Как, например, следили, когда намаз делали. Когда ислам зажимали эти времена, зажал хвосты, все сидели дома тихо, молча. Как только мусульманам дали возможность строить мечети, открывать медресе и учиться, вот тогда, когда войну начинают, кто же эти люди тогда получается? Поэтому, дорогие братья, нужно быть осторожным в этих выводах, и пусть Аллаху Та'ала даст аклу, разум понимать это. И поэтому то, что в наше время делается, это не джихад, это убийство, натуральное убийство, и это убийство называть джихадом тоже это неверие. Вассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.